Всем привет! Меня зовут Илона, и я являюсь преподавателем русского языка как иностранного. А вы находитесь на канале «Скажи как», где мы вместе с вами изучаем русский язык как иностранный с нуля. И это наше с вами второе занятие. И наше с вами второе занятие будет посвящено изучению фонетики. И начнем мы его, конечно же, с алфавита. Итак, слушаем, читаем и повторяем за мной. Алфавит. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И. И краткое. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, твердый знак, мягкий знак, Ю, Я. Как вы уже знаете, в русском языке существует несколько групп согласных. На предыдущем занятии, кстати, ссылочка на него где-то здесь, мы с вами уже выучили 3 пары согласных звуков, различающихся по громкости и глухости. А сегодняшнее наше с вами занятие мы начнем с изучения очень интересной, даже не пары, а очень интересной тройки звуков. И эти звуки Г, К, Х. Вы уже знаете, что звуки Г и Х являются парой по звонкости и глухости. Звонкая Г и глухая К. Однако звук Х очень часто добавляют к ним, так как звук Х очень похож по своему произношению на звуки Г и К. И иностранцы очень часто путают именно эти звуки. Пупик, купики-пупуха, купики-пупик, купики-пупуха. Поэтому вам стоит обратить особое внимание при изучении именно этих 3 звуков. И начнем мы с вами со звонкой Г. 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 Отлично. А теперь, конечно, я знаю, вы этого ждали, слушаем, читаем и повторяем за мной. Га, го, гу. Вга, вго, вгу. Ага, аго, агу. Ига, иго, игу. И глухая пара к звонкому Г, звук К. К.
К. К. Отлично. Слушаем, читаем и повторяем за мной. Как. Как. Кок. Кок. Кук. Лук. Отлично. А теперь небольшое фонетическое упражнение на разграничение звонкого «г» и глухой «к». Слушаем, читаем и повторяем за мной. Ка. Га. Ко. Го. Ку. Гу. Гда. Кта. Гдо. Кто. Гду. Кту. А теперь несколько слов, которые мы можем с вами уже прочитать. И первое слово – это слово «кот». Кот. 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 Это кот. А теперь второе и тоже очень важное слово – это слово «банк». Банк. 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 И еще одно слово, которое вы уже много-много раз слышали за эти два занятия, это слово буква. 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 Наконец-таки, третий компонент этой коллекции – звук «х». «Х». Х. Х. Вы его часто произносите, когда смеетесь. Ха-ха, да? Х. Замечательно. И фонетическое упражнение, конечно же. Слушаем, читаем и повторяем за мной. Ха. Хо. Ху. Ха. Ах. Хо. Ох. Ху. Ух. Иху. Иха. Ихо. Ха-ха-ха. Хо-хо-хо. Ах, ох, ух, ох, хо, хо. И еще одно упражнение на разграничение уже 3 звуков. Будьте внимательны. Это звуки Г, К, Х. Итак, слушаем, читаем и повторяем за мной. Ка, ха. Ко, хо. Ку, ху. Ак, ах, ок, ох, ук, ух. Кагаха, когохо, кугуху. И следующий звук, который мы с вами изучим, очень важный звук в русском языке. Это очень распространенный звук, но при этом для некоторых из вас он может оказаться сложным, так как не во всех языках присутствует. И это звук «р». «Р». Р.
Немножко тренировки, и у вас точно получится его правильно произносить. Но пока, чтобы было для вас легче, обратите внимание на то, как мурчит ваш кот. Ну что же, давайте потренируемся. Небольшое фонетическое упражнение. Слушаем, читаем и повторяем за мной. Ра, ро, ру, ры, ра, ар, ро, ор, ру, ур, ры, ыр. Вра, вро, вру, вры. Бар, пар, дар, тар. Тра, ра, тро, ро, тру, ру. Дра, дро, дру, дры. Рва, рву, рво, рвы. Ра, ла, на, ро, ло, но, ру, лу, ну, ры, лы, ны. Вра, вла, вна, вро, вло, вно, вру, влу, вну, вры, влы, вны. Ну что же, и еще несколько слов, которые мы уже с вами можем прочитать. Парк, парк. Это парк. Торт, торт. Рыба, рыба. Карта, карта. Карта, карта. Отлично. А теперь давайте вспомним все слова, которые мы выучили с вами за несколько занятий. Мама, мама. Папа, папа. Дом, дом. Дым, дым. Лампа, лампа. Кот, кот. Банк, банк. Буква, буква. Карта, карта.
рыба, рыба. Торт, торт. Парк, парк. Итак, постарайтесь сами вспомнить, а после этого проверить себя. Внимание! Посмотрите внимательно на картинки. Эти слова мы с вами уже знаем. Давайте попробуем их вместе вспомнить. Остановите видео и попробуйте вспомнить и записать как можно больше слов. Поехали! Итак, начинаем. Кот, торт, дым, рыба, дом, мама, буква, карта, банк, лампа, парк, папа. И еще раз. Кот, торт, дым, рыба, дом, мама, буква, карта, банк, лампа, парк, папа. Отлично! Я уверена, что с этим упражнением вы справились просто идеально. А если не идеально, можно отмотать и еще несколько раз попробовать. Ничего страшного, я об этом не узнаю. Ну что же, и последняя пара звуков, которые мы выучим за это занятие, это две парных буквы. Это буква З, звонкая З, и глухая С. С. И начнем мы с вами со звонкой З. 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 И, конечно же, фонетическое упражнение. Слушаем, читаем и повторяем за мной. За, зо, зу, зы. За, аз, зо, оз, зу, ус, зы, из. Аза, озо, узу, изы. Зма, зна, зва, зда, зла, зра. Замечательно. И глухая пара звонкого «з», звук «с». «С». С. С. Замечательно. И упражнение, конечно же. Слушаем, читаем и повторяем за мной. Са, со, су, сы.
сас, сос, сус, сыс. Аса, осо, усу, ысы. Сма, ста, сна, спа, сва, ска. А теперь несколько слов, которые мы можем с вами уже прочитать. Сок, сок. Суп, суп. Сыр, сыр. Стул, стул. Стол, стол. Стул и стол. Стул и стол. Сумка, сумка. И это тоже сумка. Упражнение на разграничение звонкого «з» и глухой «с». Слушаем, читаем и повторяем за мной. З, с. Са, за. Со, зо. Су, зу. За, са. Зо, со. Зу, су. Сма, зма. Сна, зна. Сва, зва. Ста, зда. Сла, зла. Сра, зра. Смо, змо. Сно, зно. Сво, зво. Сто, здо. Сло, зло. Сро, зро. Сму, зму. Сну, зну. Сву, зву. Сту, зду. Сду, злу. Сру, зру. Отлично! Я очень вами горжусь. И на сегодня, я думаю, можно уже дать себе отдохнуть.
Я надеюсь, вам понравилось изучать русский язык вместе со мной, и вы продолжите это делать. Для этого подпишитесь на этот канал, нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые уроки, и если вам понравился этот урок, поставьте лайк. Ну что же, до новых встреч! Пока-пока! И да, я напоминаю, я есть еще вот в этих социальных сетях. Подписывайтесь и там. Пока-пока!